Зелена аптечка на підвіконні це не тільки ефективний антураж, а й користь. Або назвемо її дієвим, проте дешевим рятівником вашого здоров'я. Гурам Козарев радить придивитися до алої, адже вважає цю рослину головним домашнім лікарем. Народні рецепти із вмістом алої опробовані уже сотні разів. Можна пропустити через мясорубку. Пожалуйста, і мелко нарізається. От Просто так нарезается. Оно обычно очень сочное. Затем взять эту кашицу или мелко нарезанное алоэ. Ну, пожалуйста, вот это бинт. элементарно выдавливаем сок. Затем этот сок мы наливаем в стаканчики. Ну, конечно, определенная доза. Можно взять 2-3 лепестка, будем говорить, алоэ трех-пятилетней давности. И сок, который можно... Выдавить. Можно взять 150 грамм сока алоэ, раз, свеже приготовленного, взять 150 грамм меда обычного. О меде надо сказать, что сейчас Украина занимает первое место. Она лидер в мире, один из лучших продуктов, и это мед украинский. 150 грамм меда, все это можно помешать вместе, мед. Он очень легко хранится в холодильнике. Соответственно, можно добавить сюда ну, все, что хотите. Хотите шиповник, хотите несколько, 10-15 капель лимонного сока для вкуса. Во-первых, это очень вкусно. Во-вторых, это очень полезно. Я уже не говорю, что в состав алоэ входят и микроэлементы, и различные эфирные масла. Ну, много, и антиоксиданты. Поэтому применяют что наружно, что внутренне. Я вже не говорю о что що можна приготувати ем, мазь і применять наружно для заживлення ран е, при язвах і так далі. Свіжий алоя творить дива у буквальному сенсі. Допомагає позбутися хронічного гастриту, виразки шлунку, дизентерії та ряду проблем зі здоров'ям та зовнішністю. Також пийте свіжоприготовлений алоя для підняття загального тонусу організму та для зміцнення імунітету.